Я загорелся. Пригрозил поварам увольнением, если не перейдут на микроволновки. Все сразу полюбили новый подход. Появились проблемы. Хороший стейк из микроволновки получался 1 из 10. Остальные клиенты отправляли обратно. Мое решение – готовить 10 стейков одновременно в 10 микроволновках. Пришлось ставить мощнейшую электросеть. Один повар сказал, что на гриле сделает с первого раза. Я ответил, что это старое мышление. У поваров слишком большое эго, им почему-то нравится готовить вручную. Запретил смотреть на еду во время готовки. Надел на всех повязки. Смотреть на процесс – это прошлый век. Было несколько отравлений? Да, зато быстро. Один повар возмутился, что еда из микроволновки станет обычной херней, когда у всех будут микроволновки. Что повара и качество отличают ресторан. Что его команда забудет готовить нормально. Я сказал успокоиться. Он слишком эмоционально реагирует. Против прогресса. Я человек идей. Кто еще додумался положить колбасу на пиццу? Без микроволновки я бы не смог быстро это проверить. Будущее за идеями. Пицца из микроволновки хуже? Да, но к 2028 году духовки исчезнут. Сейчас считаю, сколько минут каждый повар использует микроволновку. По этим данным буду увольнять. Идеальная система, которую невозможно обмануть. Знакомая история. Вот так выглядит внедрение любой новой технологии фанатиками без понимания реальности. Больше про технологии и здравый смысл в моем Telegram. Ссылка в шапке профиля.